Вы только посмотрите, что творится. Боже, какой снег пошел. Так, дайте-ка я окно открою. Вот это да. Вот это 11 апреля сегодня. Офигеть. Только что светило солнце. Потом тучка заскочила. Я быстро девчонок своих загнала в сарай. И смотрите, что. Я думала, дождь пойдет. Ну что пойдет? Такой снег. Это офигеть. Зимой такого снега не было. Ой, кошмар. Там у соседа еще лошадь стоит. Батюшки. Просто шапками такими огромными шапками валит. Вот на фоне черного сарая видно. Кошмар. Причем такое небо прям все сразу затянуло. Вот это да. Ну, вообще, всегда как бы наши бабушки говорили, что до 14 числа, как бы по старому стилю, да, еще вот еще март, а в марте все еще может быть, как бы до середины апреля, весны ждать вообще как бы не стоит, все может случиться, и снег, и заморозки. Рыжулька, ты где? Кошка где-то бегает. Вот такая у нас погодка. Осисяй называется. Причем такой, это получается у нас северо-западный, да, направление, да. Северо-западное направление. И вот оттуда такой снег шурует офигенный. Ха-ха-ха. Зима пришла. Очень хотелось, конечно, в огороде уже все там что-нибудь посадить. Такие дни сейчас вот теплые стояли. Но я бью себя по рукам, не тороплюсь. Думаю, нет, все в свое время. Птички бедненькие замерзли, и снег повалил. Ой, какие же шапки. Вот я не знаю, видно, не видно. Ну, такие они просто огроменные, падают, такие красивые. Ой. Прям Новый год какой-то. Обалдеть, обалдеть. Ой. Вот какая у нас погода. Класс, да? Ну что, не болейте, не простужайтесь, берегите свое здоровье в такую обманчивую весеннюю погоду. Вот так. Идешь на день, бери на неделю, как говорится. Одевайтесь потеплее. Погодка меняется вообще. За день 3 раза поменялась. Все, всем пока.